Вітаю в ефірі телеканалу Миколаїв, як завжди, о цій порі програма це вас хвилює. І як завжди говоримо про важливі та актуальні теми, які хвилюють усіх. Сьогодні говорити будемо про спадщину. І я з величезною радістю хочу представити нашого сьогоднішнього експерта. Це Олена Ласкіна, юрист-консультант фірми Профальянс. день. Вітаю вас, Олена. Як завжди чудово виглядаєте Дякую. наших телеглядачів. Телеглядачам буде приємно і побачити, і почути ту корисну інформацію, яку ви нам завжди розповідаєте. Тож, Олена, тема спадщина. Скажіть, будь ласка, які основні закони, які передбачають саме порядок отримання спадщини, що взагалі є, що говорить закон з цього питання? Основна законодательна база це у нас як завжди, Кто находится гражданин Украины, это Конституция, Цивильный кодекс, Гражданский кодекс, закон о нотариате. То есть это те постулаты, на которых все движется. Однако существуют и дополнительные законы, которые прописывают правила взимания пошлины, действия нотариата, правила оплаты налогов. Это у нас Большой налоговый кодекс. И соответственно... Как бы естественно каждый человек, который проживает на территории Украины, он не имеет этого доступа для изучения обновления этих законов. Как мы знаем, закон вообще налоговый кодекс у нас достаточно массивный закон, очень большой такой. То есть, соответственно, как бы изучить правила обложения налогов и сборов достаточно сложно. Поэтому я всегда э, говорю, констатирую факты. Э, для того, чтобы правильно совершить действие в данном ситуации, посчитали важным, что людям нужно знать, что происходит у нас в законодательстве согласно налогообложению наследия. Uh -huh. вот. Лучше прибегнуть к помощи специалистов. Рано или поздно, к сожалению, ну, да, получается, что мы стал... сталкиваемся с этим. Да. Лучше всего, чтобы э, ничего не упустить. И все у, было. Нужно правильно. прийти. Идти куда-то. Uh -huh. Вот. Куда идем? Первое, куда идем, когда у нас происходит вопрос наследия, э, вообще нужно понимать, что мы можем наследовать. Что такое вообще наследие как таковое? Итак, наследовать мы можем с вами. Это движимое имущество, недвижимое имущество. Движимое имущество мы немножечко знаем, немножечко соображаем, что это у нас. Это у нас все, что движется. Это транспорт, любой транспорт, какой только возможен. Недвижимое имущество – это здание, сооружение. Также это могут быть корпоративные права. Корпоративные права – это то есть владение каким-то частью каких-то ценных бумаг, либо же части в каком-то предприятии, то есть того же общества какого-то, фирмы. Вот, потому что тоже, опять же, у людей есть такое понятие, если эта фирма, то она обязательно состоит из имущества. Э, имущество, я имею в виду, э, материально осязуемого. Э, большинство собственников очень часто делают ошибку на том, что они думают, что э, если эта фирма, значит там есть компьютер, Стол, стул, сейф там и так далее, это то, что может быть взято из корпоративных прав. Но, однако, корпоративные права здесь уже в разделе наследия нужно уже рассматривать как собственник в составе общества, либо же в составе акционерного общества. То есть это то, что происходит неосязаемое, но оно у нас существует на расчетных счетах в каких-либо банках. Вот. То есть нужно копать глубже. Также у людей есть такая вот ошибка в думании, в ихнем незнании. То, что если вот у меня у моего родственника есть счет в каком-то швейцарском банке, вот, то есть вы знаете, вот, к сожалению вот такое бывает и бывает часто, что как бы каким, ну помогите мне оформить наследие. Ну, ты просто как бы сидишь, смотришь на человека, и в принципе, как бы человеку сложно при этом объяснить, для того, что имея такую размытую информацию, это совершенно не, ну, недостаточно для того, чтобы помочь вообще в организации его наследственного дела. То есть люди должны знать, что для того, чтобы оформить это наследие, что оформить есть? наследие вообще это... Что значит оформить наследие? Это получить документ документ о переходе права собственности между, между, от умершего к его наследникам. Наследников также мы знаем, что существует огромное количество. Опять а же, ситуации много жизненных. Те люди, которые досматривали этого человека, те люди, которые по праву наследия переходят, то есть это родные муж, жена, дети, приемные дети или просто семья, которую он являлся попечителем. Это уже отдельная, как говорится, часть. Но нужно понимать, что это все, весь круг людей, он является наследником. И документ, в котором будет четко написано, что от того-то переходит право собственности тому-то, является именно документом наследия. Вот, право на наследие. Он заносится, у нас есть реестры, мы знаем, что у нас есть много всяких реестров в нашем государстве. Это реестр недвижимого имущества, реестр движимого имущества, реестр предпринимателей, физических лиц предпринимателей, где все написано. Также у нас есть реестры исполнительных дел, так как к этому наследственному делу оно также у нас все дружно подтягивается, потому что на то же имущество, которое принадлежит кому-либо, может быть наложен арест. Вот. То есть, опять же, для того, чтобы вот уже от одного собственника все перешло другому собственнику, проводится достаточно крупная работа кем-то. В данной ситуации кем-то у нас существует момент нотариата. Вот. То есть есть нотариусы государственные, есть нотариусы частные. В данной ситуации как частные нотариусы, так и государственные нотариусы имеют право заниматься действием по наследованию. То есть они открывают наследственные дела и, ну, как бы, и уже доводят все до логического завершения, имея свой термин. Термин это 6 месяцев. Вот в течение этого срока все могут подаваться и, и так далее. Вот что хотела вот сказать по поводу новостей которые у нас проявились в этом 2015 году. Мы Это знаем... что новое, что а, люди должны знать? Да, да. Мас... Вот наследие. пока, пока, да, пока есть вот эта вот секундочка, хотела его, так вот, чтобы не забыть, как говорится. А, по поводу, где мы открываемся? Мы все знаем, что у нас люди живут в одной местности имущество может находиться в совершенно другой местности, и, соответственно, ой, что же делать, у меня имущество, извините, во Львове там, а я живу в Николаеве, очень часто такие звонки, люди с села, вот, как бы, к сожалению, там уровень не особо э, доступной информации людям не дают, и что же я буду рубить? Сейчас, в принципе, как бы э, все, слава богу, начинает устаканиваться, потому что, опять же повторюсь, существуют реестры. В 2014 году был подписан закон, который будет упрощать процедуру регистрации и будет давать право местным органам управления, то есть это сельсоветам, проводить функции регистрации всех вот этих вот норм, связанных с наследием. То есть людям будет не обязательно бежать к нотариусу, не обязательно ехать где-то в какой-то областной центр. Они могут на месте это все организовать, подать, сделать и так далее. Это будет касаться конкретно всего поев земельных каких-то уделов, документов, опять же, по касаемо по недвижимости, если это дом и так далее. То есть основная задача будет людей касаться, это только предоставить сами документы. То есть если это данные по сельсовету какие-то, выписки, там, приказы там, и так далее, документ... надо сам оригинал будет, единственное, что. Вот. Это плюс. Вот. Плюс еще какой это конкретно сейчас касаемо переселенцев. Очень много людей мы знаем, которые вот у нас в данной ситуации э, переселяются. И что положительного в данный момент сейчас по наследию, то что не обязательно открывать наследие по местонахождению, по месту прописки э, наследодателя умершего человека, а э, там, где находится сам наследник там мы открываем уже это наследственное дело. Это плюс. Почему? Потому что как бы мы знаем, что существует вот эта ситуация, сотрудники не работают, нотариусы не работают. Катастрофа. Сроки проходят, и что делать? Знаем, что если у нас срок пройдет 6 месяцев, куда мы идем? Мы идем в суд. В суде у нас, к сожалению, сроки тоже очень долгие, и очень сложно будет доказать потом через суд наследственные свои права. Поэтому вы, находясь в другой области, подаете уже документы, и там рассматриваются все вопросы, конкретно наследие. Это касательно людей, которые переехали совершенно да, неудобно? Да, да, да. Это плюс, это очень хороший плюс, и у людей меньше будет хлопот касаемо этого вопроса всего. В чем еще, вот, как бы, знаете, вот хотела поделиться, тоже рассказать ситуацию. В чем минус ситуации именно с бумагами, потому что людей никто не освобождает от наличия самих бумаг. Для того, чтобы подать на наследие, нужно иметь определенный перечень документов. Я не зря сейчас начала вот разговор касаемо реестров непосредственно, потому что они, в реестре может человек зайти, посмотреть конкретно данные, данные по лицу, Год рождения, там его фамилии, фамилии. Реестр это какая-то интернет-база. Да, да. То есть это вообще элементарно можно сидеть дома, пить чай и совершенно смотреть. Совершенно верно. Информацию. Да, совершенно верно. Но ну, там просто в чем опять прелесть то, что нужно немножечко покумикать мозгами и все ты вы вытащишь себе. Опять же, люди немножко, которые не привыкли работать с интернетом, они будут смотреть на это все хозяйство и да, как-то так смотреть просто. Вот, ну это минус. Но опять же, если вы подойдете в какой-то есть стимул научиться. Да. Ну, опять же, там можно взять все. Можно взять фамилии, можно взять э, данные по адресам. То есть, если нужно найти какую-то недвижимость, принадлежащую там, товарищу Иванову, э, вы вводите его фамилию э, и можете просмотреть всех товарищей Ивановых, какие по данному адресу имеют фамилию, извините меня, имущество какое. Э, мы вот очень часто проверяли в рабочей среде это все. А, извините меня, вопрос этот не бесплатный. Mm -hmm. Да. Mm -hmm. Я просто как раз mm -hmm. подумала, насколько это mm, вообще законно получается, mm -hmm. что ты можешь узнать о... Можешь узнать, можешь узнать законно за деньги. За деньги, но за деньги. Да, как бы ирония присутствует, но как бы да. Но, опять же, в рабочее время, Потому что тоже пробовали это делать на выходных, на выходных не проходит, потому что связь с реестрами, так понимаю, с серверами только в рабочий период за деньги. Это 17 гривен стоит получение одного реестра. Вы должны себя идентифицировать, вам присваивается свой логин, пароль и, соответственно, с ним вы уже работаете. В чем плюс еще в этом году вот произошел, то что вот эти вот выписки с этого реестра, Которые вы можете по электронным путем получить, они приравниваются к тем выпискам, которые вы берете у регистратора. Вот, у самого. То есть, вы пришли к регистратору, отстояли там очередь километровую, через пару часов получили и радостно идете, как говорится, уже в то место, куда вам необходимо. Здесь, извините, пожалуйста. Ну, здесь, как бы та же ситуация, только вы экономите свое время. Вот в этом плюс самого действия регистратора. Опять же, вот в чем опять же минус в том, что некоторых документов вы не имение, вы не избежите с действиями с нотариусом. Один из этих документов само свидетельство о смерти. Тоже была коллизия такая, хотела вот с ней поделиться. Людей не было его в наличии по причине того, что они не являлись родственником в первой очереди. Они пришли к нотариусу у них был выписка с реестра о том, что товарищ Иванов такой-то, имеет недвижимость такую-то, они принесли с собой документы, которые подтверждают родство. Нотариус им отказал вообще в открытии самого наследия по причине того, что у них нет самого свидетельства о смерти. Мотивировал это тем, что вам необходимо идти к госнотариусу здесь можно сделать вывод такой, что нужно пойти к другому нотариусу, тому же госнотариусу, который имеет больше информации. Угу. можно добиться все-таки получения свидетельства о смерти. Каким образом это вам нужно подойти будет по месту выдачи свидетельства о смерти, а выдается оно у нас по последнему месту прописки, предоставить документы по родству, сказать и предоставить этот же реестр. Опять же, в чем плюс реестра? Опять же, в чем плюс того, что у вас должны быть документы подтверждения того, что вы являетесь родственником. Вот. То есть это положительные моменты касаемо этого года. Хотелось бы вот на минутку вернуться еще по вопросам села и по вопросам того, как будут у нас организовываться сейчас моменты по наследию в селе. В опять же, в чем минус? минус того, что люди не особо образованы еще в данной части, поэтому э, э, вот вот этих вот действий натальяльных это не значит то, что как бы вот мы выходим с вами с эфира, едем в любое село и там будет уже производиться эти все действия. такого не будет, потому что людям нужно произойти процесс обучения. процесс обучения этот весь идет на 2015 год Поэтому эти действия в сельской местности, они будут возможны только в 2016 году. Но Сейчас производится процесс обучения этих сотрудников, процесс аттестации. Опять же, эти люди должны иметь будет юридическое образование, стаж работы не менее трех лет, прохождение практики у нотариусов. То есть, как бы человек, который будет назначен, там, то он будет достаточно квалифицированный, пройти экзамен, согласно Министерству юстиции, их всяких департаментационных законов там и так далее. И этому человеку можно будет доверять. Вот. Это плюс то, что... Опять же, если у нас земля будет находиться в другом месте, а вы будете находиться в другой области, в этом тоже плюс, если есть у нас эти реестры. Что хотелось конкретно сказать еще конкретно оплаты. Самих налогов. Очень часто бывает ситуация, люди, не зная, как говорится, сколько денег им придется заплатить, потом, вступая в наследие, сталкиваются с проблемой, то, что они не могут расплатиться самим нотариусом. Вот, вот такой яркий пример. У меня есть дом, у меня есть земля, что я должен наплатить за нее? В принципе, нотариальные действия, они... Я получаю ее в наследство Да, да. да они не несут достаточно большой финансовой нагрузки, но существует налог на доход, который нужно задекларировать и оплатить. Что как когда мы это все делаем? Все основные вот оплата входа в реестр, оплата самого бланка, оплата госпошлины. Опять же, госпошлина у нас платят определенная категория только людей. Некоторые у нас освобождены. За некоторых я не буду говорить, потому что это основные люди. Это те же дети, э, дети инвалиды или, опеку, э, или над кем взято опекунство, вот, вот такого категория граждан. Все остальные второй очереди у нас должны платить налог 5% от э, имущества, от общего. В чем коллизия сейчас, нынешнего момента? В том, что согласно нынешнему распоряжению, которое в принципе сейчас действует, э, вторая вот наследственная часть, второе колено, это то есть у нас дедушки, бабушки, кто является наследниками, э, там дети, братья, сестры, они должны платить 5% эти налога. То есть есть у нас вот стоимость этого дома с землей, э, стоит она, допустим, 100 тысяч гривен, и 5%, то есть 5 тысяч гривен, нужно оплатить. Когда? Да. Вот, из чего? Если это, допустим, не работающие люди или там люди, допустим, с малым достатком. Когда? Когда платить в течение года на основании предоставленной декларации? В этом плюс. Минус в чем? То, что люди у нас это не подают. Никто. Никто у нас не отчитывается, никто у нас не подает эти декларации. Но что люди должны знать? Если вы не подаете декларацию и не оплачиваете соответственно эту сумму, вы, к сожалению, попадаете на большую сумму штрафов. Потому что все действия, которые нотариус производит, они все подаются у нас в Министерство доходов. То есть я хотела бы как бы вот людям об этом сказать, что если вы получаете наследие, если вам необходимо произвести оплату налогов, вам необходимо будет подать декларацию о доходах. В любом И я читаю, случае, рано или поздно. Совершенно верно. Опять же, почему? Потому что по итогу, если вы в вовремя оплачиваете, у вас штраф. Я вам скажу максимальную цифру, чтобы стало страшно, как говорится, может доходить до 70% от начисленной суммы. То есть, человек получить наследство, может там не знать, что нужно подать декларацию, может просто потерять да. это наследство. Да, ну как бы не общую сумму, но у него возникнут достаточно крупные проблемы с налоговой нашей исполнительной, с исполнительной с налоговой службы. Вот, то есть. Для того, чтобы вступать в наследие, для того, чтобы делать все правильно, нужно быть в информации. Нужно знать все. Лен, скажи, пожалуйста, вот насколько популярно у нас в Украине составление э, завещания? Ой, завещание это часть, которую люди все любят составлять. Да. Да, ну я скажу опять же к сожалению, потому что потом по факту завещания возникает целая куча вопросов между родственниками. Ну да. Как в фильмах, только рядом близко у нас. Вот, опять же, ситуацию с жизнью. Опять, ну не завещание, а вообще вот действия между людьми взаимоотношения. Умер человек. До этого у него там вот эти вот были там десятые какие-то родственники, там троюродные братья и сестры были соседи. Соседи его кормили, поили. И он с соседями просто договорился. Вот я умру, все мое имущество достанется вам. Люди так и сделали. Он умер, они его похоронили, все документы забрали себе. Приехали потом родственники и сказали, извините, дорогие, но вы тут как-то... Вы вообще кто? Да, да. Но то по есть, документам получается, что они никакого. Если бы этот бы человек бы оформил бы завещание, то тогда было бы не так. Ну, а если это касаемо уже родственников, то, как вы знаете, между родственниками всегда бывают взаимоотношения сложные. И докажи, что ты каким-то образом там смотрел за дедушкой, за бабушкой. Но, ну, это как бы такой уже морально такой вопрос сложный, достаточно. Поэтому для того, чтобы не было никаких коллизий между родными, как рекомендация, лучше, конечно, чтобы заключались договора купли-продажи сразу на месте между родственниками. Тогда все моменты полностью уходят. Касаемо оплат, касаемо там, вопросов уже права собственности, все спокойны, все... Опять же, это лучше, опять же, если у вас существуют дома, квартиры, то при оформлении той же купли-продажи у вас полностью по факту жизни налаживаются все вопросы, вот эти вот связанные с базами, с реестрами, с нотариусами, и вопросы никакие не происходят. Лен, скажи, пожалуйста, а насколько сильно отличается само законодательство между вот зарубежными? нашими соседями вот Европейским Союзом, вот касательно наследства и нашим украинским законодательством есть ли настолько-то прям существенные такие отличия конечно же законодательство у нас огромное количество между зарубежом мы сейчас стремимся мы опять же украинская вся система она э, сейчас можно сказать понемножечку дублируется от наших больших соседей mm -hmm. от России э, там они идут на опережение э, там база более у них Расширенные реестры у них проверенные, давно работающие, те же выписки. И все можно получать значительно быстрее и без вот этой бюрократической машины. Как мы знаем, мы сейчас продвигаемся. У нас есть тоже большой пример, это Грузия, согласно которой мы сейчас вот есть эти массовые проекты, согласно которых мы сейчас вот это все и... Ну, выравниваем эту нашу ситуацию с этими базами. Очень хорошо то, что мы сейчас делаем организацию в электронном виде. Мы знаем, что мы сейчас можем делать платежи в госбюджеты через электронные базы. Сейчас эти документы все, выписки можно получать также. То есть различия есть, но они изменяются очень быстро. И эти изменения только в лучшую сторону, можно сказать. Почему? Потому что э, есть изменения, которые сейчас э, дают отрицательные моменты. Мы знаем, что для того, чтобы к нам прийти к нашему регистратору, нам нужно было посетить порядка трех адресов mm -hmm. в нашем городе. Опять же, это временное явление. Все ругаются. Почему мы были в одном месте, потом на э, Котовского, почему сейчас нужно опять идти на Адмиральскую, почему потом было на Потемкинской? Э, то есть э, масса адресов, люди путались, куда же бежать по итогу. Но к чему мы сейчас приходим? Приходим к тому, что у нас есть единый э, реестр, единое окно. В это единое окно мы пришли, получили массово наши услуги, которые нам необходимы. То есть это плюс. То есть нужно было немножечко времени. На таку позитивну ноті ми завершимо сьогоднішній наш ефір. Олена, тобі величезне дякую за те, що ти сьогодні до нас звітала, проконсультувала так в онлайн режимі наших телеглядачів. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що протягом цього часу ви були поруч з нами. На все добре.